нужно остановиться, пока не поздно. И если руководство России не хочет ради мира садиться за стол с нами, возможно, оно сядет за стол с вами. Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Для нашей страны, для нашего народа должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Я никогда не думала, что такое может быть. I'm going to my parents. They are living in the middle of Ukraine, and I think it's safer there. My mother called me and said that war is started.